Казалось бы, да, где храп, а где половая функция мужчин, и как это взаимосвязано. Но есть такие ситуации, состояния в нашем организме, когда стоматолог, ортодонт, который занимается внутриротовыми устройствами и капами для лечения апноэ сна и храпа, может опосредованно повлиять на наши мужские половые функции, усилив их и вернув, так сказать, на былую стезю. Когда стоматолог может вылечить импотенцию. Это немножечко такая шокирующая фраза.